Гарпун вставляется. Так, что тут у нас серийный номер РПП-2. Так, тут с другой стороны. И логотип так и есть так помыляюсь насос но я уже честно кажучи не спец в таких вещах. Коштует что с половиной тысячи. Так, а вот речи знают той, кто постарше, кто в школе ДПЮ проходил. все-таки макет гранати 500 г ще й клейма Максие 3 минуты погано читабельний ось два ще гарно краска так, друзі, 150 гривень. А вот так атлюля коштує пів кілограмів болванки. Кидали їх, Локаліз у школі на дальність. танки позабирали, да? Забрали сегодня танки. Сел. Так, друзья, такие вот багнет. Маузерский. Коштует 2000 с пихвами. Зараз подивлюся як как самбанец сидит в пихвах. Да. Так сидеть добре. в пихвах. Вот а такой стан. 2000. Ну, а рукоятки наводила да? Да. Ну рукоятка не mm -hmm. Так, ну руки я это... Ну да, Вариант а Это же Литература Литература Ордены Медали Кресты Так, целых я смотрю на английский язык. Ну, тут а тільки, не только немцы, хотя я невеликий фахивец. А сколько такая? 30? 30 гривень. Хто займається нагородами. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях, я підскажу, де придбати. Ну забираю. Там просто діально. Це те щось. Такі от сам. Речи. А я покупал даже выход. Я у вас там одну Итак, брал туда. А у вас нет отдельно? Крутик я ездил. Полкон. не помню какая там. 44-й, 45-й. А как хороший? А вот так цвет удалось. Теж не, не можу прочитати. Треба окуляри. Ну, если буду заходить, он если будет примерно вот такой длинный. Холм 1942 рейк. Если я где-то на в сумки выпало, было длинное. Так, а тот там круг. Так. И, так. Я в кошелек вложил, но я возьму. Может подойдет. У меня в кошельке было, я выложил. А, а как там на новую тачку? Там Крым. Вот. А сколько цена? Ну, эти по 300. Так эти 300 весь ряд, да? Ну, там турком есть. это когда два беру, а эти на руках мне -то, я тоже я, Так, 300, да, по 300 да, гривен да. можно. Это куля на калибр на лакулы это противотанковая противотанковая да? да ружье а ну вот этот шоу да. с квадратным дульным срезом сколько такая а? сколько 20 гривен. 20 гривен. Так, друзья, счелось Дивиться. Я их не ношу уже, еще и прочим этажем. Это такая лента, стричка. Это МГ грень, не мед. Так, это... Немецкий кулимет. Сколько? 50 гривен. 50 гривен коштує.